Сегодня я бы хотел сказать вам что-то, который проповедники не любят говорить, о котором проповедники не любят говорить часто в церкви, но который чрезвычайно необходимо, если мы хотим совершить что-нибудь в этом царстве, на этой земле. Если мы хотим подняться выше среднего. Самый большой враг человека, вернее, самый большой враг на пути человека к успеху и самый большой враг успеху, следовательно, это быть довольным сегодняшним состоянием. Второй самый большой враг успеха – это желание быть средним. Я не хуже кого-то. Я, конечно, не лучше, но не обязательно быть лучшим. Это наш враг с вами. Два врага успеха. Первое – довольствоваться тем, то, что есть. Второе – довольствоваться желанием быть средним. Они оба губительны. Когда я учился в школе, у нас, кроме оценки, еще студентов градируют, как бы ставят по позиции, положение. Допустим, если человек получил всю пятерку, он займет первое место в классе. Если он получил одну четверку, он займет второе место. Если он получил четверку, одну с минусом, третье место. Если две четверки, четвертое, ну так, дальше. Пока не дойдет до последнего студента. У нас в классе обычно бывало до 30 студентов. И я всегда стремился быть. Я думал, быть лучшим это не обязательно. Я думал, эти, которые первое место, второе место дерутся между собой, они ненормальные. Некогда гулять, некогда отдохнуть, некогда развлекаться. Я могу делать то и другое, и не быть хуже. Поэтому я всегда стремился быть в десятку, попасть в десятку. Если из 30 студентов, а я занимал шестое место, четвертое место, пятое место, даже восьмое место, ничего. Самое главное, чтобы не было позже 10 или после 10. Вы не поняли меня? Если второй десяток, это уже не мое место. Третий десяток, это не дай Бог. Но первый десятку, я всегда стремился там быть. И я всегда доволен. Кто из вас знает, что это есть враг? Но когда я покаялся и поступил в университет, я сразу, Бог мне дал возможность знать, что согласно Второзаконию, 28 глава, 13 стих, что Бог говорит, что каждый верующий должен быть головой, где бы он ни был. Божий план, совершенный его план для нас, чтобы мы были первыми, а не последними. Головой, а не хвостом. Везде. Бизнесе, на работе, в служении, везде. И поэтому, когда я уже покаялся, я поступил в университет, именно там было тяжелее всего быть первым. Потому что я поступил в университет не у себя на родине, и не в англоговорящую страну, где я мог учиться на том языке, который мне знаком. Но я поступил в университет в Советский Союз, как вы думаете. Надо было учиться с русскими и со всеми. А теперь я уже понял, что мое место не быть средним. Я тогда начал учиться по-настоящему. Вы знаете, что я обнаружил? Я обнаружил, что, оказывается, и я тут не могу быть умным. Оказывается, что умными не рождаются.
Это приходит пост через тяжелого труда. Через тяжелый труд. Труд и труд. Но сегодня я еще говорю о другом. Сейчас именно о другом. О труде я буду говорить потом. Но сейчас я хочу говорить с вами о том, на такой теме. Как развивать веру в себе? Как развивать веру в самом себе? Мы не любим говорить об этом, как проповедники. Потому что мы думаем, не дай Бог, он возгордится. Мне нравится, как Т.Л. Осборн это сказал. Что у Бога есть проблема с верующими. Не в том, вдруг они возгордятся. Потому что у него есть 1000 и миллион раз, как смирить своих детей, которые гордые. А у него проблема в том, как им помочь осознать, кто они есть теперь во Христе. Вот в чем Бога проблема. Итак, прежде чем мы с вами сможем делать что-то значительное для Бога в этом царстве, в котором мы находимся, кроме веры в Бога, нужно еще вам иметь веру в себе. Вы слушаете меня, пастор Василий? Слушайте? Это серьезный урок. Человек, который не верит в себе, не может внушить веру в других. Потому что даже если в тебе я буду верить, 1 километр пойду с тобой, но 10 уже не пойдут. Потому что они скоро обнаружат, что ты сам не веришь в самом себе. Вы не поняли меня? Если даже ты зажжешь их в начале, они пойдут с тобой 1 километр. На 2-й, 3-й километр они обнаружат, что ты сам не веришь в себе. И покинут, и просят тебя. Люди могут и любят следовать только за человеком, который знает, что он делает и кто он есть. Вы здесь, не? Поэтому, когда Римлянам 12 глава 3 стих написано, пускай каждый думает о себе не больше, не сверх того, как написано, не сверх меры веры его. Но написано, пускай думает каждый о той мере, которую ему уделил Господь. Мы часто понимаем это превратно. Мы думаем, что там говорит, нельзя думать о себе. Если ты не будешь думать о себе, ты не поймешь, кто ты есть. Напишите. Если ты не будешь думать о себе, ты не поймешь, кто ты есть. А человек, который сам себя не знает, преступно для него ожидать, чтобы других его знали. Если ты сам себя не понимаешь, других не могут тебя понять. Написано, не думать сверх. Не думай больше того, кто ты есть на самом деле. Но надо думать по мере того, что ты есть. Чтобы выяснить, кто я такой. Как развивать веру в самом себе. Алло? Люди, которые добиваются успеха в этом мире, только есть люди, которые верят, что они могут. Пишите. Кто не верит, что он может что-то делать, тому и не снится. Тому и не снится. Друзья, мы можем привести Украину к Богу. Кто-то услышит тебя и скажет, ты гордый. Потому что ему это вообще не снится. Он не гордый. Поэтому и никуда не идет, ничего не добивается в жизни. Вы здесь со мной?
Я верю, что Бог может и хочет меня использовать. Это начало всякого движения к успеху. Я верю, что я могу. Бог хочет меня использовать. Я могу быть таким, как Он хочет, чтобы я был. Я могу стать таким, как Он хочет, чтобы я стал. Это начало движения к успеху. Пастор, вот то, что мы должны донести до людей наших. А так, иначе, Наташа, ты слышишь? Иначе у нас только будет сборище прихожан. И не больше. Нам не нужны прихожан, у православных их хватает. Нам нужны революционеры. Реформаторы. И делатели в царстве. Но никто не осмеливается реформировать, когда он не знает, кто он. Или что он может делать. Никто не осмеливается делать революцию, если он не определит для себя какую революцию. Всякое движение к успеху начинается с уверенностью в самом себе. Подними одну свою руку и скажи, что Господь, я могу делать все то, что ты скажешь, что я могу делать. Я могу быть всем, кем ты хочешь, чтобы я был. Я могу, я буду именем Иисуса. Я буду, я буду, я буду, я прорвусь через всякие преграды. Именем Иисуса я преодолю все обстоятельства. Если бы не это качество, я бы никогда не начал церковь. Это было один из Голиафов, который мне пришлось победить и преодолеть. Чтобы вообще вступить в служение. Я так боялся. Как? А если что? А если не получится? А если никто не придет? А если не буду денег? А если что? А если что? Пока Бог не дал мне победу над собой, я не могу победить мир. Напишите себе. Кто не победит себя, не может победить мир. Потому что написано, что человек, который управляет своим духом, больше, чем завоеватели городов. Никто не может завоевать мир, или страну, или город, Богу, если он сам не завоюет самого себя. Не победит самого себя, свой страх, свое переживание, свои эмоции, свое чувство, свое достоинство, свой эгоизм, свои нервы. Поэтому на этой земле наша с вами самое большое сражение и самая большая борьба – это не сатаной. Это борьба своего «я» самим собой. Так что эта тема, о которой я проповедую сегодня, она чрезвычайно нужна вам. Чрезвычайно важна для всех, кто хочет быть, кто не хочет быть попрошайником в его поколении. Но, конечно, если вы хотите вырастить и толкать сумку других твоих ровесников, конечно, вам это не нужно. Но чтобы дать толкать сумку твоих ровесников, то и для этого нужно будет веру в себе. Всякое движение к успеху начинается, мы уже говорили это много раз, чем верой в себе. С уверенностью, верой в себе. Так что как нам с вами развивать эти качества? Или вы не согласны, что она нужна? Согласны? Значит, если она нужна нам, если она чрезвычайно необходима для нас, как нам его достичь? Как нам развивать это качество? Я помню, когда я был в Латвии сейчас недавно, Алексей Ледяев говорит, Боже мой, вот это
вот это помазание или это вера, это я не знаю, как назвать. Он говорит, Sunday Vision на сцену, и такое впечатление, что он есть вождь этого царства. Он говорит, что это как вождь какой-то, он контролирует как хочет. Он говорит, всякий из нас сразу понял свое место. Если ты не веришь в себя, никто другого не поверит в тебя. Если ты сам не начнешь самого себя. А у Бога нет проблем. То есть вас знаешь, что Бог не хочет унижать. Чем он хочет заниматься? Поднимать возвышение. А кто унижает? Клеветник кого? А ведь я загрешил вчера, мастурбации, покайся. Зачем тогда Иисус пролил кровь-то? Иди вперед, иди вперед, иди вперед, иди вперед, иди вперед. Если каждый будет поступать как ты, тогда никто бы вообще никогда не вставал. Потому что все когда-то падали. Однако же, падение или ошибка жизни – это не самое главное, это не важно, это не новость. Это не то, что имеет значение. Самое важное, новость, событие, это не падение. Событие – это умение вставать после падения. Поэтому и написано, что праведник семижды упадет и встанет. Кто-нибудь слушает меня, не? Праведник, даже если упадет 7 раз, а ты покоронил себе только потому, что ты какую-то ошибку сделал. Как будто Иисус не страдал и не заплатил цену. За что тогда Иисус заплатил цену-то? Покажите мне на одного человека, который бы не упал и был бы успешный. Ну где? Я вас не вижу. Пастор Василий, правильно? Потому что он старший здесь, пастор. Я к нему обращаюсь. Раз ты не Иисус, значит, у тебя возможности есть. Поэтому Эдисон сказал то, что он сказал. Я не упал, я не падал, я не совершал ошибки, я не терпел поражение. Я всего лишь учился, как не надо делать. Друзья, братья, я заинтересован в вашем успехе в этой жизни. Но это начнется с того, что я говорю сейчас. Вера в самом себе. Я могу это делать. Я помню первый раз, когда свидетельствовал Т.Л. Осборн, что он видел, как исцеляются глухие и глаза, а глухие уши и слепые глаза. Он говорит, что он слышит, как будто 1000 голосов. Ему говорит, и ты тоже можешь это делать. Ты тоже можешь, со всех сторон. Вот откуда он стал таким великим евангелистом. Но многие из нас, я теперь восхищаюсь и благодарю Бога за других успехов. Но я не остаюсь там. Восхищение хорошо. Но подражание еще лучше. Вы можете писать это. Надо тоже быть успешным. Не просто хлопать успешному. Учиться тоже надо, как быть таким успешным, как он. Итак, какие шаги нам нужно делать, чтобы развивать в себе веру в себе, уверенность в себе, веру в себе? Я об этом проповедую сегодня. Как развивать веру в самом себе? Первое, что вам надо знать, это то, о чем я начал эту конференцию. Бытие, 1 глава, 26 по 28 стихи. Знай, что ты создан
po obrazu i podobiu Boga. Pamiętam, ty się możesz. Jeśli ty sozdam po obrazu Boga, kawo ty huje na tej земле среди людей. Братья и сестры, ответьте мне. Кого вы хуже? А? Или я неправильно задаю вопрос? А? Это по-русски, кого вы хуже? Кого вы уступаете? Кого вы хуже? Кому вы уступаете? Кого вы хуже? Среди людей я спрашиваю. Значит, вы никого не уступаете. Никому не уступаете. Никто не лучше вас. Если это так, знайте об этом и верьте в это. Значит, с Божьей помощью и ты сможешь достичь успеха любого человека и Божьего. Вот поэтому мы собрались здесь. Чтобы учиться у успешных людей, как быть такими же успешными, как они, или еще больше. Включая пастора Сандей. 1 Петра 2:9 говорит, ибо вы род избранный, мы особенный. Мы сами по себе особенные. Я могу делать все. Я могу делать все. 1 Петра 2:9 говорит нам, но вы род избранный, царственное священство. Дорогой Николай, Володя, Саша, Лариса, Наташа, Татьяна, ты род избранный. Ты лично избран. Царственное священство. Народ святой. Люди взяты в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. И хотите, чтобы я вам по-настоящему помог, развивать в себе веру. Кто верит в это слово, что он род избранный? Слушайте теперь сюда. Если вы хотите на самом деле помочь себе, верить самому себе, подходите по чаше зеркалом. Вы знаете, какое задание вам ждет? Это домашнее задание, между прочим. Смотрите на себя и выражайте того человека, кого вы увидите изображение там, в этом зеркале. Скажите ему, какой он есть. Возьми 1 Петра 2:9 и скажи ему на тебе. Ты род избранный. Ты особенный. Ты единственный такой. Это была тайна жизни Джон Джелек. Если кто читает книгу Божьих генералов. Джон Джелек подходил к зеркалу каждый день, оделся в костюме своем и говорил, в этом человеке, который я там смотрю в зеркало, там живет Иисус, он храм Бога. Там, прямо там живет, в этом костюме живет Бог. Потому что нужно было ему вырваться из круга неудач. Вы знаете, мы с вами вообще-то по жизни, многие из нас, большинство людей, мы были потопляемыми. Ну, как это? Потопаемыми. Потопляемыми, да. То есть, нет, не просто потопающими, потопляемыми. То есть, нас топили, унижали, деградировали, словами обливали нас грязью, унижали, толкали. Ты ничего не можешь, ты никто, ты что. Поэтому иногда, чтобы вырваться из этого круга, нам надо делать то, что Джон Джелек делал. Это по Библии. Он говорит, ты род избранный. Царственное священство. Поверь в себе. Это же Бог говорит. Почему Бог не побоялся, что ты возгордишься и не скрыл эту истину? Ты не хуже никого.
Чтобы вы просто знали нас, как Ишлаши. Чтобы достичь что-то значительное в этом мире, ты должен развить в себе веру и уверенность. Если ты не хуже кого-то, значит, нету что-то, которое кто-то делает, которое ты не мог сделать. Особенно в согласии с твоем призвании. Ты можешь делать все, что кто-то когда-то сделал. Особенно, когда ты во Христе, и это соответствует своему призванию. Скажите, смотрите себя на зеркало и скажи, я верю в тебе. Потому что 138 Псалом так и говорит, что я прекрасно и чудно сотворен. На самом деле так, это Бог говорит. Потому что это Библия. Даже если у тебя нос для тебя не такой, как он должен быть. Это не влияет, это не имеет никакого отношения к тому, как ты есть. Ты есть дух. Поэтому твой нос вообще плевать на твой нос. Это ругательное слово, не? Не, да? Плевать на твой нос. Или твою фигуру, или что угодно. Забудь об этом. Ты есть дух. Так что это вообще не играет роль, не имеет никакого отношения. У меня была ветренка в зрелом возрасте. И в результате у меня какие-то тушечки остались в лице, потому что я сорвали. Я даже не заметил, что они там. Потому что я перестал уже видеть себя по плоти. Только когда мы обсуждаем с кем-то, кто-то говорит, что у вас там, а я даже серьезно, что-то там, это ветренка же была. И только тогда мы пришли к выводу, что все равно надо убрать и как-то. Я начал только тогда молиться об этом. А так я не заметил. Это не моя проблема. Я знал, кто я есть. Пускай будет черный, еще 2 раза. Вы думаете, что это испугнет вас? Что-то другое найдется сверхъестественно, которое привлечет. Это осознание, которое я имею. Это чем я наполнен. Начни себя, наполни себя уверенностью в себе, что ты можешь. Ты не хуже никого. Евангелие от Иоанна. Иисус, кто из вас знает, что Иисус не был гордым человеком? А? Или вы думали, что он был гордым? Вернее, 8 глава Иоанна. Мне нравится, как Иисус говорит. Боже мой, это радикальные вещи. Он приводил эти, как их зовут, фарисеи, он приводил такое замешательство. 8 глава Евангелия от Иоанна. Так много, что я даже не знаю, с какого начать. Хорошо, давайте начнем с 8 стиха. Опять говорил Иисус к народу и сказал им, я свет миру. Представляете? Чтобы человек пришел и говорил, я свет миру. Веселый мир. Весь мир, это ты свет. Ну ты даешь. Ты? И он еще говорит дальше, то последуй за мной, вот я. Тут не будет ходить во тьме. Но будет иметь свет жизни. Вот за мной надо следовать. Веселый мир или что ли? Да. Что это такое? Он знал, кто он такой. Какой стих вы сказали, сестра Люда? 12. А какой я сказал? 8. Я сказал, извините, это 8 глава, 12 стих. 8 глава, 12 стих.
А не начали его упрекать. Ты же судишь самому себе. А он говорит им в 18 стихе. Я сам свидетельствую о себе. Ну что? Я сам. Уверенность в себе, вера в себе. И свидетельствую обо мне Отец, пославшего меня. Что это значит? Я сам говорю о себе такой, потому что я знаю, что это соответствует с мнением Отца. Знание. То, что мы говорим, поэтому я и сказал, что мы не должны размышлять о себе больше, чем написано. Но как написано, мы вправе. Мы не можем думать вещи той меры веры, которая дана нам, но на уровне той меры мы должны. У кого там есть лишняя ручка, дайте мне, или из моей сумки, дайте мне. Я тоже делаю у себя пометки. Одновременно. Дух Святой говорит, не только вам. Yeah. Пошли дальше. 23 стих, он говорит им, вы от нижних, я от вечных. Вы от мира этого, я не от мира этого. Посмотрите, что он говорит. Человек, который имеет то, что мы называем confidence, по-французски. Человек, который имеет достоинство, уверенность. Человек, который знает о себе. Я говорю, если вы не будете себя самого знать, вы не имеете права требовать, чтобы другие понимали вас. Кто не понимает самого себя, кто не имеет права требовать понимания других. Это беда семей сегодня. Когда пацаны, которые еще не выяснили, кто они такие. Пацаны. Они еще не разбирали в себе, кто они. И они берут себе еще другую малолетку. Чтобы вместе жить. Дети женятся на детей. А потом еще какие-то детей появляются. И катастрофа. И потом живут с мамой и с папой. С родителями. Кормите нас. Кто не понимает тебе, какое у него право требовать у мужа или жены, чтобы жена понимала, или чтобы муж понимал. Когда ты сам думаешь, что ты такой сегодня, а завтра ты уже совсем думаешь по-другому, что ты уже совсем другой. А послезавтра ты уже совсем третья или третий. А как он будет догадываться за тобой, успевать? Кто-то ему сказал вчера, что ты такой, он так и думал, что ты такой. А сегодня ты уже совсем другой, откуда ему знать? Это здесь. Надо знать себя, и надо быть уверен в себе, что я такой есть, я такой, Бог мне такой назвал, я с ним согласен, и я имею свое достоинство. Вся эта 8 глава, это сплошной демонстрация личности Иисуса. Он знает, кто он такой, и он говорит об этом, не стесняясь. Мне нравится то, что он говорит 29-30 стихи. И это то, что будет с вами тоже. Он говорит, пославший меня есть со мной. Потрясающий. Он говорит, что сам Бог, не просто на небе, он здесь со мной. Отец не оставил меня одного, ибо я всегда делаю то, что ему угодно. Потрясающий. Потрясающее осознание. Confidence чудесная. Уверенность в самом себе. Вы знаете, когда он это так сказал явно и с уверенностью, результат был неожиданный. 30 стих. Когда он говорил это, то многие сразу веровали в него. Люди
lubię śledować za ludźmi, którzy znają kto oni jest. Поэтому nie, który pastoria, oni takie skromni, слишком, my nie znamy woli Bożej, co Bóg skaże. I ich cerków остается 30 человек, 50 человек всю жизнь. Потому что никто не хочет следовать за человеком, который сам не уверен в себе. Поэтому я говорил, что никто не может победить мир, если он не победит себя сначала. Никто не может завоевать мир, пока он не завоюет самого себя. Так что, братья и сестры, пастыря, если вы из других городов, и вы хотите, чтобы ваш город услышал ваш голос, бросьте эти ложные скромности. Станьте людьми. А вы скажете, а кем был до того? Не знаю. Второе, что вам надо делать, чтобы развить в себе самоуверенность, веру в себе, вернее. Вы скажете, а если я возгоржусь, то Бог разберется с тобой. Но мне нравится то, что Т.Л. Осборн сказал, я уже цитировал, что проблема верующих, у Бога нет проблема с гордостью, он знает, как с ними разбираться. У него другая проблема, совсем волнует. Как людей понять, чтобы они верили в себя. Второе, что вам надо делать, это практические вещи, что поможет вам серьезно. Окружите свою жизнь, окружите себя положительными имиджами, положительными образами, положительными размышлениями. Филиппийцам 4:8. Кто знает, что там написано? Думайте только об этом. Давайте откроем. О чем нужно думать? О том, что добро, что полезное. Или это Ефесянам? Филиппийцам, да, а чего вы не помните это? 4:8. Наконец, братья мои, что только истина. Разве это не истина, то, что Бог говорит о нас? Истина. Что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно. Бог не хочет, чтобы мы унижали. Или унижали себя, или унижались. Он говорит, чтобы мы думали о том, что достославно. То, что достоин славы, чести. То, что честно. То, что добродетель. Что похвала, о том помышляйте. Итак, второе, что я говорю, окружайте себя хорошими, положительными, достославными мыслями, образами, имиджами. Читайте книги в этом направлении. Об успехе, не о том, который ничего не делает, только уничтожает вас. Ты не можешь, ты недостойный, ты грешный. Мы уже знаем, что мы грешны. Я бы не пришел покаяние, если я бы не знал. Окружайте себя хорошими мыслями. Не убийственными мыслями, а животворяющими мыслями. Как можно это делать? Я уже сказал, читайте хорошие книги. Особенно книги успешных людей. Люди, которые уже что-то добились в жизни. Читайте творческие книги. Книги творчества, которые помогут вам развивать творческие данные в себе. Характеры в себе. Читайте книги, которые будут призывать вам осуществлять ваши призвания. Я написал об этом целую книгу. Осуществлять свое призвание. Кто читал мою книгу? Осуществлять свою книгу. Один мой друг, пастор
Сейчас Сидней, он говорит, что я каждый раз читаю эту книгу вновь и вновь. Он говорит, это как одна из моих настольных книг. Он говорит, скажи твоим людям, чтобы они читали эти книги постоянно. А я однажды просил в центральную среду, кто читал эту книгу, половину зала даже не читали. А я их пастор. Это помогает другим, а своим никогда. Это поможет вам развить веру в себе. Это поможет вам думать правильно о себе. Много таких книг, наверное, на рынке. В нашей церкви есть Дима, брат, который работает в Фаресе. Он делает такие значки какие-то, наклейки. Там пишется Иисус Господь и так далее. Но я видел, что недавно они начали делать другие, не просто Иисус Господь, который хорошо, но его нету здесь, да? Надо передать ему, надо начинать делать такие наклейки, которые будут побуждать людей верить в себе. Я все могу в укрепляющий меня Господь. Я есть кто-то, какой Бог говорит, что я есть. Я осуществлю свое призвание. Такие вещи. То есть, вам нужно окружать себя такими наклейками. Если ты грешный, наклей себя, где ты можешь читать с утра до вечера, что ты призван для святости, что мое тело для прославления Бога, что я искуплен, я избавлен от ада, от тьмы. Окружай себя такие наклейки, это хорошая идея, которые ты будешь читать все время и будет побуждать тебя и ориентировать тебя правильно. Вот это то, что я имею в виду, что окружайте себя хорошими мыслями, имиджами и так далее. Изучайте жизнь успешных людей. Нужно изучать жизнь успешных людей. Каким образом они достигали этот успех? Какие трудности у них были? Как они преодолевали эти трудности? Как вам преодолевать эти трудности в вашей жизни? Это нужные вещи. Аминь. Вам почему это нужно? Это согласно Бытие 13 главы. Это согласно Бытие 13 главы. Бог сам так работает с людьми. Нужны нам положительные образы и имиджи и мысли. Почему? Чтобы мы могли иметь правильное мышление. Римлянам 12:2 говорит, что не забывайтесь и дальше. Преобразуйтесь обновлением ума вашего. Потому что Бог знает, что тяжело людям обновить свой ум. А кто, слушайте, напишите это, а кто не способен обновить ум свой, тот не может преобразиться. И поэтому имиджи, образы помогают нам иметь представление правильное и обновить наш ум, потому что это помогает наше преобразование. Поэтому это то, когда Бог хотел благословить Авраама, Он создал ему подобный имидж, подобный образ, чтобы он мог получить то, что Он хотел дать ему. 13 глава Бытие, 14 стиха по 18. И сказал Господь Аврааму, после того, как Лот отделился от него, у него было ужасное настроение. Он был внизу, он был подавленный. И когда кто из вас знает, что когда человек подавлен, тяжело ему вообще думать об успехе. В таких времени, как это, что тебе делать, что вам делать, чтобы вернуться? Когда ты подавлен, когда ты разочарован, когда ты в депрессии, когда ты угнетение, что тебе делать, чтобы вернуться и продолжать идти прямым путем к успеху? Это окружить себя правильными образами.
Поэтому Бог взял Авраама и сказал ему: возведи очи твои из места, на котором ты теперь. Посмотри к северу, и к югу, и к востоку, и к западу. Посмотри. Ты должен что-то видеть умом. Ты должен что-то видеть физически, чтобы это могло влиять на твой ум. Сначала посмотри, глаза твои открой, чтобы другой имидж, чтобы другой образ мог возникать в твоем разуме. Посмотри. И дальше говорит: ибо всю землю, которую ты видишь, он должен был видеть. Тебе дам я и потомству твоему навеки. Когда вы видите что-то, когда вы подражаете чему-то, когда вы стремитесь к чему-то, вы это видите наглядно все время, это отпечатывается в вас. И вы вам уже легче верить Богу, чтобы осуществить это. Вы согласны? А потом дальше: и сделал потомство твое, как песок земли. Если кто может сочетать песок земли, это другой образ, имидж. Два принципа образа Бог создает ему здесь. Кто может сочетать песок земли, то и потомство твое сочтено будет. Стань, еще третий имидж, образ. Стань, пройди по земле сей. Он должен что-то делать физически, что-то видно, наглядно, что-то рядом, что-то, которое может влиять на его мышление. Чтобы он мог преображаться. Я сказал, что никто не может обновиться, никто не может преображаться, если он не обновится. Свой ум. Это урок, который Бог здесь учит его. Чтобы он сначала работал, чтобы помочь ему обновить свой ум. Чтобы это потом могло преображать его жизнь. Аминь. Бог шутный, я вам скажу. И потом он прошел по всей земле. Стань, пройди по земле сей, долготу и широту ее, 17 стих, ибо я тебе дам ее. И двинул Авраам шатер, и пошел, и поселился у Дубровы, Мамре, что в Хевроне, и создал там жертвенный Господу. Оттуда началось его владение. То, что ты видишь, то и ты сможешь владеть. А то, что ты не увидишь, ты не сможешь владеть никогда в жизни. Никто не может владеть того, что он не видит. Ты не можешь идти дальше того, что тебе открыто. Вот почему мы сходим на проповедь, вот почему мы учимся. Но моя проблема еще в другом. Когда я был в Латвии, я выяснил, что в нашей церкви это совсем другая проблема. У нас слишком много откровений, и мы уже просто пишем их и закрываем тетради. Мне есть делать или слова, и это беда. Когда вы слушаете это, практикуйте то, что мы говорим. Практикуйте Слово Божие. Пускай Слово станет плотью для вас. Это ужасно ходить в церковь и остаться таким, как ты есть. При всей проповеди. Это ужасно. Третье, что нам надо делать, чтобы развивать себе уверенность. Я вижу, я помню по поводу второй имидж, образ, окружить себя положительными образами. Я помню свидетельства много у нас в церкви. Люди, которые получили наш календарь, и они ставят его в квартире у себя. И когда какая-то проблема, они вспоминают церковь, вспоминают пастора, и у них сразу другое настроение. Если я увижу пастора, моя проблема решится. Но их проблема еще в том, что не надо было видеть пастора физически. Можно с верой смотреть на эту картину и говорить: Господь, вот он тут. Пускай Дух Святой, который на нем зайдет на меня, и ты получаешь твое чудо прямо в квартире. Вот почему Слово Божье работает. Потому что оно полно духа жизни. Третье, что нам надо делать, Притчи 27:17, чтобы развивать веру в себе. Согласно Притчи 27:17. Важно, чтобы мы с вами Притчи 27:17.
Железа острит. И человек изощряет взгляд друга своего. Железо острит железо. Железо острит железо. О чем речь? Очень важно, с кем ты дружишь. Очень важно, с кем ты ходишь. Очень важно, под кем ты находишься. Очень важно, у кого ты учишься. Слушайте, друзья, никто не может быть силен его окружения. Пишите это себе. Никто не поднимется выше его окружения. Ты не можешь быть сильнее твоего окружения. Именно с кем ты дружишь, с кем ты ходишь. Потому что если ты станешь сильнее их, они тебе потащат назад. Или как мы говорим? Потянут назад. С кем ты дружишь? С кем ты ходишь? С кем ты общаешься? Это твоя уровень. В миру мы говорим, покажите мне тот твой друг, я скажу, кто ты. Железо острит железо. Если ты находишься в окружении людей, которые не острят тебя, они только будут делать тебя тупым. Как это называется? Как это по-русски? Острит или как? Затупит. Или. Потому что если ты железо даже сам, и ударишь или сталкиваешься постоянно, даришь постоянно по дерево или по камень. Ой-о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 й. Всякие твои остроты быстро приобретают другой вид. Так что некоторые из вас, вам тяжело отказаться от старых друзей. Но я хочу вам сказать, что в этом мире, по мере твоего развития духовного, так часто тебе придется менять друзей. Потому что с кем ты дружил вчера, когда ты был на том уровне, дружба с ними сегодня только будет вредить тебе. Это не гордость. Потому что кто-то скажет вам, вот, он возгордился. Вот проблема с успехом в том, что люди, которые имеют успех, они возгордились, а мы с ними учились в детском садике. Мы ходили с ним в детском садике вместе, мы с ним сидели за партой, мы с ним что-то еще делали, учили в школе, в университете, а теперь, он даже меня не учит, нету времени. Конечно. Я, наверное, разрушаю вашу теологию тут. Серьезно. Если ты двигаешься вперед, а твой друг остался там на месте, и ты сказал, что потому что вы ходили в детский сад вместе, ты уже вернулся, чтобы его затащить за тобой, кто из вас скажет мне, что будет с кем ты ходил впереди раньше? Они уйдут. Это тот же самый, что 100 метровку. Кто-то упал, и ты уже его помог подняться. Пока ты поднимешь его, остальные уже добежат. Рейс закончен. Вы не поняли? Но я знаю, что это тяжелые истины. Но это истина на самом деле. Не популярная, но истина. Поэтому с кем ты дружишь, с кем ты ходишь, ты на таком же уровне будешь. У меня была большая проблема в этом направлении. Потому что я хотел, чтобы люди думали, что я не гордый. Я хотел, чтобы люди думали, что я такой смиренный тоже. Друзья, бывшие друзья. И поэтому, когда я вижу, что Бог меня поднимает, я еще по-всячески стараюсь с ними как-то вернуться, с ними как-то дружить. И я знаю, что я страдаю. У меня никогда, мне другие дела. Но чтобы они не подумали, что он гордый, я отел. И Бог мне однажды сказал, что если ты еще думаешь, чтобы угодить их, из-за того, что они скажут о тебе, это потому что ты еще не освободился, ты еще не свободен.
Значит, на самом деле еще гордый. Но как это гордый? Ну, потому что ты еще беспокоишься о том, что они скажут. Это гордость составляет человека переживать о своей репутации. Скажите «да» кто-нибудь. Что они подумают обо мне, я его не искал, у него был день рождения, я не приходил. Не, когда? А что он подумает? Он же скажет, что я, Бог говорит, что это гордость. Не, это гордость. Я говорю, хорошо, если они хотят, пускай они догоняют меня теперь. Все, я пошел. Спросите у тех ребят, у людей, которые догоняют меня в церкви. И вот, и люди, которые вокруг меня, ходят со мной и так далее. Если я иду из церкви, или из проповеди, или со сцены, я иду вот так, обычно люди хотят, чтобы пастор. Они хотят, чтобы я остановился, или чтобы я вернулся, да, здравствуйте. Но я не останавливаюсь. Или кто-то зовет, алло, можно? Я говорю, догоните, идите сюда, давайте. Идите сюда, догоняйте меня, я иду. Можно, конечно, давайте. Но чтобы я остановился или вернулся назад, никогда в жизни. Мое движение только вперед. Мое движение только вперед. Но некоторые из вас, вы бы сидели, да, а что? Со средатами такие. Вартимей говорит, Иисус, сын Давидов, помоги мне. Вы думали, что Иисус остановился? Или вернулся к нему? Он говорит, что нет, я иду. Он говорит, максимум, что я могу делать. Идите, приведите его ко мне. Но чтобы я вернулся туда, вы думаете, что Иисус не слышал? Он слышал. Вы думаете, что Иисус нет, у него нет, чтобы туда к нему идти. У него есть ноги. Вы думаете, что Иисус не знал, что он слепой, что он сам не может добираться? Он знал. Но Иисус совсем другая менталитет. Люди прогресса, вот они вот так думают. Я говорю, они вот так думают. Они не идут назад, они идут вперед. Я говорю, они идут вперед. Это, конечно, я не утрирую это дело, что нельзя остановиться. Конечно, я очень часто останавливаюсь. Потому что иногда просто надо жалеть людей. Но зато я знаю, что каждую минуту, которую я останавливаю, я теряю больше, чем они. Они это не знают. Они думают, почему он не остановился? Нет любви в этой церкви. Вам знакомо это дело? Поэтому иногда ты просто очень помочь человеку и останавливаешься, чтобы просто пожалеть. Но я знаю, что каждый раз, когда я останавливаюсь или иду назад, я теряю больше. Потому что каждую минуту я знаю, что я могу делать. Но раньше я был таким наоборот. Я должен подождать обязательно обнять всех. Пожать все руки и так далее. И мучаюсь, и не могу говорить. Поэтому нужно нам с вами контролировать и управлять свое окружение. Ты окружен либо людьми, которые тащат себя назад, тебя назад, либо теми людьми, которые наоборот побуждают тебя идти вперед. Некоторые из вас боитесь терять друзей. Если вы двигаетесь вперед, кто из вас знает, что вы не можете терять друзей? Люди успеха всегда имеют друзей больше, чем им нужны. Может быть, друзья, но больше людей, чем им нужны. Почему? Потому что когда я иду вперед, естественно, кто-то остается назад. Естественно, я теряю какие-то друзей. Но на новый уровень, куда ты переходишь, на этом этапе возникают новые друзья. На каждом новом этапе другие друзья, которые будут полезны тебе на этом этапе далее. Когда ты перейдешь еще с этого этапа на другой этап, появятся еще другие люди, которые уже выше этих друзей, которые тебя оставили назад, которые тебе помогут содействовать тебе и быть тебе более эффективным. Но какое правильное отношение? Вот эти друзья, которые ты оставлял назад, они всегда будут думать, что он же мой друг. Они тебя всегда будут видеть, что это мой друг. Sunday. Или Саша. Но это не правильное отношение. Правильное отношение, если кто-то обогнял вас, или меня, мое правильное отношение было бы такое. Я уже должен его видеть. Положение того места, которое Бог ему уже доверяет на сегодняшний день.
Вот почему, когда его друзья, его мамы и родные, и сестры, и братья пришли к нему, к Иисусу, он сказал, что оставьте их за дверью. Вот мои папа, вот мои родные тут. Это другой уровень. Это не уровень семьи и квартиры. Они должны начинать теперь к нему относиться не как Иисус, который мы выросли, а как служителю. Это уже другой уровень. Как помазаннику. Мы должны понимать Библию по-другому. Не просто по традиционным клише, штампы. Поэтому, если они будут претендовать на то, чтобы еще иметь такое отношение с ним, с этими, которые они впереди, это они виноваты, не ты виноват. Они подумают, что ты годы, конечно, он не такой, он уже возгодил, он уже вышел. Это наоборот, они годы, потому что они не хотят признать тебя, что ты уже теперь пастор, что ты уже теперь выше, что ты уже теперь больше их. И вместо чтобы таким почтением относиться к тебе, они скажут, что мы всегда же дружили. Мы же всегда тебя назвали Саша. Но это не культура, не культура. Это называется низкая культура. Видите, когда Кушма был у себя на родине, я видел по телевизору, он фотографировался со своими одноклассниками. Он был маленьким в классе. Но теперь, когда он вернулся перед выбором, туда, все они, все они теперь преклоняются к нему. Хотя они сидели по зарплатам вместе. Почему не могут говорить, о, Лоня, привет, папа опять пришел. Потому что это неправильно. Потому что это неправильно. И не только в миру это неправильно, но тем более в церкви это неправильно. Но мы думаем, потому что мы в церкви, мы все равны, не братство, или как мы называем. По небратству будем делать, по небратству будем делать. Значит, какая разница между примитивизм. Примитивизм. На каждый новый этап, который ты поднимаешься, или который Бог кого-то поднимает, это будет правильно с вашей стороны. Относиться к ним достойно, соответственно. Нелия, жена Бориса Ельцина, когда она дает интервью по телевизору о муже, она же не говорит, что Боря, мы с ним познакомились здесь. Уже по-другому. А тебя дома она может так говорить, но перед людьми уже нельзя. Потому что любой человек, кого Бог поднимает, к нему уже нужно относиться соответственно. Не ради него, ему это не нужно, а ради той должности или того места, который он стоит, и ради людей, которые смотрят на него с почтением. Поэтому если ты придешь, ты никто дворник какой-то, и придешь и скажешь, Лоня, мы учились с тобой в школе, тебе охранники выстроили из дома быстренько. Выстроят. Здесь. Поэтому с кем ты дружишь? С кем ты ходишь? И какой твоя позиция? Это твоя позиция. Либо ты будешь плевать или как мы говорим это? Говорить на человека, которого Бог поднимает. И ругать его, и клеветать о нем. Что, вот он такой. Либо ты будешь догонять. Каким ты очень заниматься? Положение клеветника. Или железа, который точит железо. Когда я был в Латвии, я стал перед их пастором, потому что у него у Алексея там родственники кушают вокруг него. И они все, Алексей. А он не может ничего говорить. И я говорю ему, это неправильно. Всем им говорю. Они собрались и говорят, а как нам теперь? Я говорю, вы должны развивать в себе церковную культуру. А потом Алексей подошел и говорит, спасибо, потому что я сам не могу это говорить. Но что поделать? Алексей. Ведь попсы, он уважаемый человек. Он помазанный. А все попсы, Алексей. Потому что люди, которые вокруг него, не научены. А что нам теперь говорит? Пастор Алексей говорит, конечно. Потому что ты не можешь получить ничего от человека, кого ты не уважаешь. Даже если вы вместе росли. Если что-то в нем есть, признай это и смирись. Они говорят, мы его уважаем, мы его любим, но ваше отношение предает вас. Понимаете здесь?
Потому что согласно 130 или какой? Псалом. 32 Псалом. 132 Псалом. Елия течет с головы Аарона на бороду, а потом только до края одежды. Помазание течет именно с головы. Если он есть голова, то он есть голова. Самое близкая позиция, которую ты можешь занять, это борода. И это близкое положение занимают потому, как ты к почтению относишься. Поэтому, слушайте, никто не может получить от человека, от помазанника, больше благословения, чем того, как он посчитает его. То благословение, которое ты получишь от определенного помазанника, зависит от того, насколько ты посчитаешь. А если ты будешь к нему относиться по братство, и думаешь, что мы все равно друзья, ты будешь получить только благословение друзей. Поэтому написано, что кого ты принимаешь. То принимает ученика, получает по награда ученика. То принимает пророка, получает именно награда пророка. То принимает апостола, именно пророка апостола получит. Учителя получит. Учителя получит учителя. Апостола получит апостола. Твое отношение, от твоего отношения к определенному дару зависит от того, что ты получишь от него. Это правда. Кто-нибудь здесь со мной? Некоторые приходят ко мне и говорят: о, привет, брат, как дела Sunday? Я говорю: хорошо. Помолись за меня. О, я тут хочу быть такой помазанный, как ты. Я говорю: ничего. Я говорю: стань, я помолюсь. Я молюсь за него, но заранее я знаю, что ничего не получит. Потому что духовные законы должны срабатывать. Вот это поможет вам развивать в себе правильное самомнение. Когда ты видишь, что Бог тебя поднимает, и ты сам видишь, и соглашаешься с этим, и ты принимаешь это. Не быть какой-то ложной скромности. А идти вперед с Богом. И ассоциироваться, дружить с правильными людьми на том уровне, который Бог тебя поставил. Это почему сейчас люди, которые мы начали, Юрий Иванович знает, с кем мы начали церковь вместе, мы все относились друг к другу как друзьям только. Sunday, Саша, Юра, Александр, Наташа. Но по мере того, как Бог поднимает кого-то выше, это, кто верит мало, будет верить мало. Это принцип Бога. Движение всегда будет. По мере того, людьми, которые, вместе с кем я ходил на улице Киева, автобус, трамвай, мы ходили. Теперь даже, чтобы они попасть ко мне, это большая трудность. Они, которые же, с этой же компании, которые поднимаются, соответственно, они со мной всегда каждый день. Потому что ты двигаешься не то направление. Я двигаюсь вперед, а твое направление это не то, что мне нужно. Либо ты догонишь, либо останешься за бортом. Законы духовные работают. Но иногда мы с вами не хотим говорить правду друг другу. Мы хотим скрывать это. Не, все хорошо. Однажды, 5 лет тому назад, 4 года, мы сидели где-то, по-моему, Королева уже здесь. Я говорю духовному совету. День придет, когда у всех вас будет машины. Тогда у меня самого не было машины. Это была только одна машина на церковь. А у меня лично не было машины. Я говорю, что однажды придет, когда у вас все будет машины. И придет день, когда вы будете получать минимум $500. Потому что Бог будет поднимать. Потому что я знаю принципы Бога. Теперь, когда Бог это делает, все удивляются. Как будто это уже естественно. А в те времена мне говорят теперь, что никто не верил. Когда нашу церковь была одна машина, у нас было 30 человек в церкви, только 2 человека имели еще машины. И ты говоришь, что все будут. Мы знаем Божьи принципы. Я говорю, мы знаем Божьи принципы.
не знаем Божьи принципы. Давайте я быстренько тогда завершу это дело. Четвертый шаг, что вам делать, чтобы помочь себе развить самоуверенность или веру в себе. Иаков 1, 6 по 8 стихи. Иаков 1 глава, 6 по 8 стихи. Но да просит верой, ни мало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Человек двоящимися мыслями не творит во всех путях своих. Следующий пункт, что вам поможет развить веру в себя, это твердое решение. Твердое решение. Детерминация. Твердое решение быть успешным. Некоторые из вас, вы не принимаете решение быть успешным, вы ждите, чтобы ветер какой-то подул, или чтобы какие-то случаи пришло. Вы хотели, чтобы успех пришел автоматически. Сиди там. Сиди там и сгниешь там тоже. Сиди там и сгниешь там. Написано, Царство Божье не приходит приметным образом. Таким же образом, успех не приходит приметным образом. Нужно трудиться для него. Потому что Царство Божье только усилие уберется. То же самое с успехом. Усилие берется. Это принцип царства. Только употребляющие усилия достигает его. Поэтому, когда я вижу люди, лидеры, так называемые, или пасторы, так называемые, на ночной, когда хожу, когда я не хожу, я смотрю на них, я говорю, скоро мы оставим вас за бортом. Или люди, которые думают, что они имеют призвание, и они такие. Это не обязательно. Какое-то служение я могу идти. Ходить, какое-то служение. Только когда обязательно, тогда пойду. А так, хорошо. Вот почему вы остались там, где вы есть. Человек, который хочет быть успешный, он радикален до конца. Он принял решение, он тверд. Это его решение, это железный батон. Или как вы называете? Железный батон, да? Железный бетон. Он принял решение, которое никто не может сорвать с него. Никто не может сдвинуть. Он понял решение, что надо приложить к этому, чтобы отличиться, я приложу. Что надо делать, чтобы отличиться, я сделаю. Я не удерживаюсь. Я не буду жалеть себя. Я звонил вчера. Но мне звонили вчера пастор Руфус Латвий тоже. И говорит, ты приехал, потому что я там был. Меня там использовали по-страшному. Я был там прошлого четверга и приехал только в четверг. И я приехал сюда в четверг. Я там проповедовал каждый день. И приехал сюда в четверг, самолета в церковь. Конференция началась. И я ему мне звонил вчера вечером. Я говорю, только что пришел. Он говорит, я звоню, я не могу тебя поймать. Я говорю, да, потому что у нас уже конференция идет вчера. Я говорю, с 9 утра я вышел из дома, я только что вернулся, 10 часов вечера. Я проповедовал 3 служения только что сегодня. И сейчас я собираюсь идти на ночной. Он говорит, Боже мой. Да, нам еще многого надо учиться, говорит. Вот как можно трудиться, вот это да. Не нужно вот так. Но я не хочу оставить себя границу успеха и говорить, что это хватит. Я делаю максимум. И каждый успешный человек такой. Так что если вы еще из таких людей, которые жалеют себе, одна нога там, одна нога там, ну, слава Богу, что пастор не заметит. Вы ради пастора делать, сделай, давай. Люди, которые имеют сверхъестественные успехи в этом мире, это люди, которые не удерживались, но которые шли лишние часы, шли лишние километры, работали лишние часы, трудились лишнее время. Вот почему они имеют сверхуспех. Когда я был в Латвии,
Я не мог понять, какой скоростью работает Алексей Ильяев. Он настоящий трудоголик. Он маленький такой, но никто из вас не может ходить с ним по улице. Он будет ходить, а вы будете бежать. То же самое в церкви. Везде. Это тут он такой. Там он все делает. Сюда. Он делает фильмы какие-то разные, музыку. Он такие вещи вытворяет. Он только что выпустил один. Киф называется. Я принес с собой. Киф называется. Название Кифа, по-моему. Кифа. Я принес с собой. Будем показывать. Это я сказал, что Голливуд даже будет завидовать. То, что он сделал там. Но он человек трудоголик. Никто не может достичь успеха без этого. Вы должны принять решение и знать, что вы хотите, и твердое решение. Не удерживаясь. Потому что человек, который, вот как здесь написано, Яковые мысли, или как написано, двоящимися мыслями, он ничего не получает. Люди, которые что-то получают от Бога, это люди твердости характера. Такой человек, пускай не думает, что он что-то получит от Господа. Ничего не получит. Не от человека даже, но от Господа. Бог благословит те, которые работают. Бог благословляет те, которые решительные, которые не удерживаются, которые отдаются до максимума. Заметьте, то, что я скажу вам сейчас. Некоторые успешные благодаря случаям. Но большинство успешных людей, напишите, некоторые люди успешные по случаю, благодаря случаям. Благодаря случаю какой-то. Но большинство успешных людей успешны или стали успешными, потому что приняли решение стать успешными, быть ими. Быть успешными. Стать успешными. Павел, ты слышишь, что я говорю? Большинство людей успешные по случаю, благодаря какому-то случаю. Некоторые люди, вернее. Но большинство успешные люди успешные, потому что они приняли решение быть успешными. Они решили быть успешными. Так что вы тоже примите решение, друзья. Вы тоже примите решение. Смит Виггсворт пришел к Богу, посвятил себя снова Иисусу, когда ему было где-то 50 чем-то лет. 57, по-моему. И все равно успел стать самым выдающимся апостолом веры в этом 20 веке. А некоторые из вас, вам только 30, вы думали, что вы уже опоздали. Или вам только 60, вы думали, что уже все. А что ему сказать, когда ему было уже 60 почти? Еще успел. Какое решение ты принял? Быть успешным? Вот большинство людей, они вот так однажды приняли решение. И стали успешными. Последний пункт, который я хочу оставить вам сегодня. 1 Коринфянам, 9 глава, 24 стиха по 27. Вообще все эти конференции надо покупать. Вы не представляете себе, что вы пропустили, если вас не было вчера. 24 по 27 стихи. Не знаете ли, 9 глава 1 Коринфянам, не знаете ли, что бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду. Так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего. Те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверное. Бьюсь не так, чтобы только бить воздух. Но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедуя другим самому не остаться недостойным. Следующий пункт. Будьте готовы платить цену. Будь готов платить цену за успех. За любой успех надо платить цену. Это в труде, это в молитве, это прохождение времени с Богом, Словом, посте и так далее. Гонения, страдания.
No sceny, которые me platim, ani nie siwo nie stoять, sравнение того, что мы получаем. Это о чем говорит здесь Павел. Он говорит, не знаете ли вы, что бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду. То это один. То более подготовлен. То платил больше цену. Тренировка. You know, зале. Как мы говорим? Тренажер в новом зале. Вот в новом зале. И он говорит, все подвижники, он говорит, так, бегите, чтобы получить. Платите цены, настройтесь на это. 25 стих. Все подвижники воздерживаются от всего. Вот эта сцена. Мы не можем позволить себе делать как все, быть как все, подряд. Каждый платит цену. Воздерживается от всего, чтобы получить. Есть некоторые вещи, от чего нам нужно будет воздерживаться, чтобы быть успешным. Это есть цены. Жить святую жизнь. Не порочить себя. Не порочить тебя Господа. Это есть цены, которые мы платим. Лишние часы за ночью. Лишние часы после 12. Лишние часы утро. Время. У нас есть ребята, которые помогают нам. 3 ребята работают только на нас. И я жалею их. Потому что им некогда. Вот, спросите у их жены или их родителей. Они уходят с утра и приходят ночью. Они даже не видят, что их не росберегают. Я говорю, вы втроем на меня работаете. Они дежурят. Ну, меняются. Я говорю, если вы меняете, не успеваете. Не успеваете ни спать, не видите ничего. Как что я мне тогда говорить? Но я успеваю для все. У меня нет этой проблемы. Причем тут помазание. Что ты знаешь? Люди, которые жалуются на времени, это потому что я прошел это. Люди, которые жалуются на время, что у меня нет времени, не успеваю ничего делать. Я знаю их болезнь. Потому что я сам прошел это. Не наши ребята, я говорю, наши ребята трудятся, я знаю это. Но я просто говорю вообще принцип. Если человек не успевает делать то, что он должен делать, у него одна болезнь. Не лень. Есть некоторые люди, которые трудятся с утра до вечера, и они не ленивые, но они не успевают. Вообще, люди, которые говорят, что они не успевают, в большинстве случаев это не потому, что они ленивые, потому что они хотят что-то делать, но не успевают. Их болезнь в одном, они не организованы. Будьте благословенны.